Когда мы находимся в лесу, мы не разговариваем, мы ощущаем, мы чувствуем, мы наполняемся, мы общаемся с природой без слов. Когда мы любим человека, мы подбираем слова, мы ищем, что сказать. Мы очень утонченные и открытые. Когда мы оказываемся в атмосфере, в которой происходит вдохновение, мы генерируем, мы излучаем, мы ищем и мы наполняем те слова, которые произносим. Как научиться чувствовать? Как научиться чувства направлять в слова, наполнять мысль, задавая режим, ритм своей работе, своим мыслям, своим поступкам. И при этом оставаться наедине с собой. При этом оставаться в тишине внутри. Об этом мы поговорим на вебинаре. Он так и называется. Без слов. Жду вас. До встречи.